Всем привет! Вы смотрите YouTube канал «Анекдот по поводу», и я его ведущий Яков Гоп. Сегодня прекрасный майский день. Наконец-то мы вышли на природу. Немножко туман у нас тут, влажность, но зато пришла по-настоящему весна. Наверное, совершенно скоро наступит лето. У нас в последнее время бывает такое, что сначала весна идет чуть-чуть, а потом резко наступает лето. Думаю, что через недельку это и наступит. Хорошее настроение, и я рад встрече с вами. Итак, у меня сегодня одесский анекдот, соответственно. Итак, поликлиника. Дедушка старенький, Борис Наумович, приходит к врачу и говорит: здравствуйте, доктор. Врач: о, Борис Наумович, здравствуйте, здравствуйте. Угу. Ну что, быстренько диагноз и домой, правильно? Правильно. Ну, на что жалуетесь? Доктор, дело в том, что я сильно кашляю. Ага, кашляете. Вам сколько, Борис Наумович, лет? А? Быстренько говорите. Мне 80. Хорошо. Замечательно, Борис Наумович. А скажите, когда вам было 40, вы кашляли? Говорит, когда было 40, нет, не кашлял, нет, не кашлял, нет. А когда 50 было, кашляли? Говорит, нет, нет, не кашлял, нет, не кашлял. 60, 70, говорит, нет, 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 тогда не кашлял. Борис Наумович, ну когда же вам кашлять, как не сегодня, Борис Наумович? Кашляйте на здоровье и домой. Вот такой вот замечательный одесский анекдот. Ну что, друзья, понравился, не понравился, пишите комментарии, пишите отзывы, подписывайтесь на наш канал. И до новых встреч в Одессе. Пока.